под музычку. Что я тут забыла уже, как разбираться с этим. С штативом. А он же как-то двигался вперед-назад. Короче, неважно. Сегодня 5 число. Я иду на работу к 12 часам. На улице 28 минус. А сейчас делаю сырники. Сейчас попробую со штативом разобраться. Время 11. Нет, не 11. 20 минут 11, поэтому надо быстрее. У меня тут, говорит, 700 грамм творога, разобралась. Я вспомнила, как все это делается. На Новый год ни разу не достала штатив, но я особо не снимала, поэтому... Юля уехала вчера, сестра. Так что остались мы одинешенькие. Сольку обязательно. Сахарку обязательно делаю. Не себе, но буду тоже есть. Поэтому... наверное, хватит. Сильно тоже не буду делать. Так, и что сюда еще надо? Все, да? А, мука еще. Сейчас все это размешаю. Посмотрим, сколько мучки. Я думаю, что 2 яйца тут будет предостаточно. Что мне так кажется. Творог суховатый, достаточно такой. Поэтому сейчас муку обычную достану. Сейчас сахар растворится. Ну и мучки добавляю. Тут уже, как сказать, на глаз. Творог, яйца. Чтобы... кто-то может побольше. Я иногда побольше яиц кладу. У меня там просто 2 яйца осталось. А у нас же в стране напряженка с яйцами. Хотя не. Вот когда на праздниках ходили в магазин, яиц не было. А вчера сходили. Вчера у нас, да, завоз был. Яйца лежат по 113 рублей. С1 категория. С0 я не нашла. Я обычно крупные покупаю. Я думаю, что хватит. Достаточно. Плотненькое такое тесто. Сейчас тарелочку мучки. И на сковородочку. Все это дело. И жарить. Уже катаю. Пока без муки. Чтобы они не развалились потом особо. Просто ложечкой. Ни руки не смачивала, ничего не делала. Взяла большую сковородку. Обычно на блинной на большой жарю. Сейчас взяла такую. Лень мне доставать, если честно. Но уже перед самым. Масло разогревается, сковородка греется. Вот, все вроде. Сейчас попробую вас подвинуть, не факт. Руки грязные. Муки много не надо, чисто так обвалякала. Лишнее стряхнуть. И сильно я их не прижимаю, они сами расползутся, в принципе. Такие плотненькие. Не стаканом, ничего. Пробовала я, кстати, стаканом. Такие вот. Чуть-чуть делаю, прижимаю. И стаканом можно.
сейчас. Как раз лишняя мука скидывается. А там еще на одну сковородочку будет. Там есть карамель. Можно кто-то с вареньем. У бабушки там варенье есть, если она будет есть. То есть может сказать, что ей не проживать. Короче, жарю на всех, а там уж как пойдет. Все. Жарится у меня. Сумбурно уже наливаю кофе, потому что понимаю, что я уже успеваю только покушать, быстренько собраться, а у меня еще голова мокрая. 3 себе уже положила. Здесь вот пожарено. И вот еще на сковородочке тут жарятся. Не такие зажаристые делаю. Сейчас быстренько кофе наливаю. Чай хотела сказать. Себе я уже оформила 3 штучки. Выдавила карамель на каждую. Сметанки положила густой. Еще сделаю бутерброд здесь с икрой, потому что я надолго. Чтобы у меня кушать мне не захотелось. Хотя уже пора бы худеть. Поэтому всем, кто кушает, приятного аппетита. Быстренько сниму, потому что очень холодно, но красиво. Снег скрипит. Смотрите, какая красота. Солнышко светит. У меня, конечно, сейчас рука замерзнет. А посмотрите, какая красота. Блин, не видно, не фокусирует, да, на веточках. Ой, просто шикарно. Сопли в носу замерзают. Слышите? Последствия Нового года. Возенькие. Здорово. Ну все, последние деньки, тут 3-4 дня температуры. И потом уже 20-17. Красота будет. И снег. Сейчас-то снега нет, но посмотрите, какая красота, солнышко вышло. Ну это же здорово. Ясно, красиво. Так. У меня пальчик замерз. Все, выключаюсь. Я уже дома, уже готовлю. Решила сварить. Варится у меня тут перловка. Сейчас курочку нарежу сюда. Овощной суп доели. Куриный супчик. Здесь у меня карбонат, подливка. Для чего я делаю? Добавлю сейчас, пожарю вот это вот уже со специями, с солью, лук и соевого соуса. Хочу сделать, знаете что? Вот такие вот сварить макарошки. И в них вот это вот засунуть. Все это перемешать, и будет вкусно. Еще овощной салатик сделать. Туда овощи я делать не буду. Сходила в магазин, вот тут макарон накупила. Вчера мы там макарон накупили. Макаронные мы, душа. Что делать? Все, есть нечего, еда закончилась. Остался только холодец, но его потихоньку тоже съедим. На нормальную пищу переходить. Ну, здесь нежирный карбонат. Жарится, тушится. Сильно я его сейчас не буду. Сейчас вот с краешка где-нибудь лучок еще пожарю. Чтобы это все, а потом это все чуть-чуть налью соуса и потушу.
слегонца, так сказать, такую подливку сделаю. Тут, не знаю, добавить сюда перца болгарского или нет. Думаю еще. Я думаю, что перца бы не помешало, наверное, сюда немножко. Ну, а супчик буду варить сейчас все овощи, что есть. Одну картошину, наверное, потому что там перловка есть. Курицу. В основном куриный с овощами будет. Положила. Чего только я сюда не положила. И итальянская смесь у меня куплена была. И свой горошек и с стручками, и так. И перчик, и морковочка. Лука здесь только нету. Пару картошин почистила. Курица и перловки немножко тоже. Короче, практически одни овощи. Такой легкий суп будет. А здесь у меня варятся гнезда. Они, правда, у меня почему-то уже все вот так вот превратились. Но я хочу вот такие макароны. Прям очень сильно хочу. Я так думаю, я их сейчас все вот в эту сковородочку. Смотрите, какая вкуснотища получилась. Я туда и кунжутных семечек насыпала. А вот теперь только не прокорулить, чтобы они, вот эти макарошки, не переварились. А сама уже холодец ем. Хорошо, много не стала варить. Кроме меня его уже никто не хочет. Вкусно. Не могу. Так, готовая. Сын попробовал, сказал, уже очень вкусно. Ой, икаю. А я сверху еще сыра натерла. Чтобы это сейчас тут все так вот растаяло. Очень я давно хотела этих макарон, что у меня все как-то нет. Необычную лапшу, а вот именно гнезда. Всем, кто кушает, приятного аппетита.